Кажуть, принаймні, експерти, що українська влада не може сама справитися взагалі з цією страшною системою в Україні, яка не здатна до змін. Правильно? то може західні партнери нам придуть, допоможуть. Я розумію, що може це утопія, але шукати на рахунок цього? Ми самі справимося з цим і побудуємо нормальну систему. Україна сама справиться з корупцією, в Україні сама справиться. Нет, тут совместная помощь, видите, совместно. Карта Украины и совместные действия, борьба. Uh -huh. Видите, нет, тут карта мира, тут совместные действия. Я же бачу, сами мы не Мы только как сами в Украине, мы сразу люди домовляются между собой, кум, брат, сват, поделились и все. Они будут уезжать. Ну, так би, покидати Україну. Олігархи? Угу. Ну, побачимо. Тобто, тобто Це означає, що ми може щось поміняємо. Окей, дорогі Лебесінки Запоріжжя. Питають, бо кажуть, жесть. Мені щось Запоріжжя сниться вже другий день. Відчуття Запорожжє. Запоріжжя, страждає Запоріжжя? Що Два донати на Збройні Сили. Дякую, Любесенки. ви краще. Дякую, донатим, продовжуйте донатити. Ставьте лайк видео под видео на в чате. Ну это смотрите, опять опасность остается, опасность остается достаточно серьезная, но как бы противодействие есть. Ну, давайте так, тут все то же самое Запорожье. Здесь делается с целью раскачать ситуацию внутри Запорожья. Угу. К сожалению, опасность есть. Угу. А ну давайте подивимося що, значит, просить Куп'янськ. Окупація Куп'янська. Загалі яка там ситуація буде? Так, можу... mm? да, окупація Куп'янська. Тому що я відкриваю на карті, що там стрілечки прямо навколо нього, знаєте, на діпстейті роз розложені. Окупація, Куп'янська, Ну давайте так. Ну борьба, видите, первая карта борьбы. Это ну, пока страшно, держим, не. пока держим. Такая подвешенная. Тут видите. И со стороны Кремля тоже. Если с нашей стороны держим, со mm. стороны Кремля тоже подвешенная ситуация. Единственное, что башня разрушение. С них а, не боку, да? Да, разрушать будут. Ну что они делают? Они разрушают. Вони постійно це їхня робота, це вони, я не знаю, чесно кажучи, от я ми ж бачимо, що наші ласточки кудись долітають туди, да? а, і воно якось ми таке враження, що воно їм ні, ні по чому. Ми зараз питаємо карт: оці атаки України по нафтопереробній промисловості Росії, вони які мають для них наслідки? Это, знаете, когда накопит, накопительный эффект. Ну, понятно, да, что да, да. чем дальше, чем больше уничтожается, есть карта умеренности. Да, на, на протяжении какого-то времени уничтожается это. И вот это оно, видите, оно, оно ведет все равно, когда тупик, очень сложная ситуация у них создается. Это действенно, но это. Не сразу, да, а на протяжении ну, времени. Давайте так, в 25 пятом году российская экономика рухнет? Або, может, картам краще. Что будет с российской экономикой в 25 году? Ну, каким-то путем, я не знаю. Они ее Ой, будут пытаться удержать. Ну, хотя бы видимость, да, создать видимость. Что... Ну, как всегда, да что, видимо, что все хорошо. Но очень жестко это будет. Чем дальше, тем оно быстрее начнет ощущать разные, причем, слои населения России. Угу. Тогда же еще и про нас. Что будет за экономикой Украины в 2025 году? Мы ее... Поднімемо, але не зараз, да? так? Звізда, це карта звезди, але не зараз. Це було до полтора нам. Що зараз? Ну, що зараз? Сльози, розчарування, що у нас зараз? Окей, okay, любесники, рухаємося далі. Дякую за два донати, донатте ще на Збройні сили. Пані Олена, Дмитро, вітаю. Подивіться, ви неймовірні, подивіться, будь ласка, Кременчу, у Кременчуцьку ГЕС. Какие-то хитрые действия они там пытаются сделать. Мысли у них есть. С земли. А, то правильно. есть как бы из Ну, то, что они периодически показывают. И, они из земли, и с воздуха. То есть карта выбора. Из земли работы, э, работаем. Ну, угу. земли работают, чтобы не допустить этого. Но опасность, допустим, она остается. Дьявол по итогу, что будет с Каминкишкой? Это же зараза, видите, они какие-то ищут. Ищут именно, что с земли, как, вот именно с земли пытаться и с воздуха. В планах, и что? С воздухом противодействия. По итогу, смотрите, тут давайте так, тут приняты меры, определенные меры к этому. А по итогу, что будет Опасность сверху идет. Ну, по итогу. что Мне итог нужен. И те же карты. Я хочу по итогу посмотреть. Ну, видимо, итоги. Они одно и то же показывают. Види, желание огромное. Причем нанести удар, мощный удар, но ну, я не вижу, поняли? Что вы это сделали, да? Да, негатива. Вот такого, чтобы они показали, что все, да? Потому что здесь предпринимаются меры к тому, чтобы этого не допустить. Угу. Друзі, ставимо лайк, донатимо на Збройні сили. Обов'язково ставте лайк під відео. Пані Олена, дивіться. Дніпрогес. Бо якось були заяви, що там є небезпека. Тоже такі же плани. Смотрите Як по кремінчужської. Ті ж карти пішли. Поэтому... Ну, то есть, удар вполне. Я... Нет, должно быть все хорошо. Я не вижу здесь плохих карт, но то, что они наносить, то есть, опасность для нее идет, да. То есть, по сухому залишку вы ви не видите, что там какие-то руйнувания, такого нет, да? Нет. Ну, такого попадания... Ну, знаете как? Все-таки... Э... Но все равно по итогу, видите, я не вижу тоже, так же, как, слава богу, и там плохих карт. А первая карта двойка мечей, насколько, насколько мощный удар, и удастся ли им как бы воплотить это в жизнь, но по итогу я не вижу этого. Значит, дай Боже, должно быть Днепро. все хорошо. Днепро. Ну, то, что лететь туда будет, да. Днепро, подивите, пожалуйста здесь карта даже сразу повторение то есть опасность идет производство дети баллистика может лететь не предельное внимание из хорошего карта выбора еще тут медицинские учреждения административные учреждения Дроны. Угу. Дети, почему-то детские карты. Перемещение, передвижение. Я бы сказала, Днепр. Это сейчас я центр. Это центр. Да, еще обратите внимание, Днепр на то, что внутри какая-то террористическая деятельность может быть. Это может быть минирование. Это может быть, если, не дай бог, такое будет, идет мощное противодействие этому. То есть еще изнутри работа ПВО. В таком плане вот именно изнутри еще сделать нечто нехорошее. Наташа, пытаю. У меня народы в Тарятти. Чи відчують вони українське покарання себе в місті? У них багато хімічних заводів. Дуже чекаю на прильоти, пише Наталія. Добра Добре, ви Наталія людина, як не крути. Таліяйте, я... що ж люблять таліят. Господи, де таліатіш, я подивлюсь на карті. Таліяйте. У мене випадає таріятель, це такі італійські макарони. Ну, нічого. Таліятті, в них воно стоїть на волзі. А... Ох, там іде. Тут смотрите, тут і опасність воздуха. и как это сказать а это а... Самара мне туда пролетала уже недалеко не и смотрите там ну есть те как это правильно сказать ну одним словом там есть люди, которые наводят, да? От, допустимо, як у нас, хтось да? допомагає расистам, так да? да. Также у нас є такі ж люди там, які дуже хорошо допомагають нам. От, друзі, ви знаєте, в Росії є такі клуби, як це називається, українські. в Москве, я знаю, такі були раніше клуби, куди, куди, куди ходили люди з України. Поняли? Там там вони святкували дні народження. Тому, друзі, якщо ви в таких клубах по російських територіях, то будь ласка, робіть так, щоб в цих не було вже в Росії. Посмотрите, <решивание> вот сейчас мы вернемся про Тольятти. Здесь может быть ситуация, когда э, или же это как-то связано с болезнями, не могу понять, либо же это связано с какой-то трагической ситуацией, когда как бы изоляция идет. Вот как под Вот что-то такое. Но это может быть и болезнь. Поняли, вот что-то такое. Типа, изолю... типа химические заводы, они же тоже изолируют, вы знаете, да, что не можно как выезжать. Из... Изоля... Ну, поняли, да, изоляция. Да. А люди спрашивают, что там Беларусь, выборы батька Батько, пішов на выборы, знаете, картошка перележена, Пошла на... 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 на новый посів. Что там будет, как там, как выборы для Лукашенко? Ох, Беларусь ждет, могут ждать кардинально. У меня все время очень нехорошие карты на Беларусь выпадают, очень. Беларусь... Чекайте. Кардинально, попытка кардинально негативных действий идет. И причем, понимаете, это со стороны Кремля подставить украинские вооруженные силы, да, что это, вы поняли, они сделали. Нет, я уже повторюсь, я читала, что они ходят вот близко к границе Украины, их ходят, там же много живет украинцев, которые давно туда переехали, да, ну, они ходят по домам и тщательно проверяют все почему-то там, милиция их. А вы знаете, я ж, у нас тут в Украине знаю белорусов, которые переехали там из Минска, и они очень не задоволены Украиной, говорят, что у нас бардак, а у них все порядок, все четко и законно. Я говорю, да, у вас все там хорошо, вы можете вернуться, говорю. Що ж там чого ж ви уїхали, якщо у вас там так все хорошо? Добре, любесенки. Дякую всім, що ви є. Два до НАТО. Ще в нас є декілька питань. Пані Олена, нато президент сказав, що НАТО нас обмануло, в НАТО нас ніхто не жде. Е, так ми це вже... було понятно Слушайте, ми там було не всім. Ви ж знаєте. Я хочу спитати таке: з конституції приберуть положення позицію, що ми маємо наша мета НАТО. То, то, будет Конституции, Конституции Украины уберут то, что Украина вступает в НАТО. С Конституцией Украины. Ну, тут обман идет. Видите, обман. Обманы, нас обманули. Нас обманывали давно. Уберут с Конституции Украины. Ну, видите, здесь речь идет о каком-то: опять же, да, о реформации НАТО. В каком-то другом стиле. Куда? Вот в как... Я не знаю, як це об'яснити. Мені тяжело объяснить, но, может але може бути часть НАТО. Я не знаю, як такое може бути позиція... НАТО. Ми можемо ну, по другим названням. НАТО розпад... О, от, в НАТО з'явиться така частина в 25 році, куди вступить Україна. Та почекайте ми зможемо бути членом поза НАТО? Давайте спитаємо ми будемо членом Америки, член... партнером Америки, військовим поза НАТО бути поза НАТО. Поза НАТО, ну. Но... Член військовим партнером Сполучених Штатів поза НАТО. США, ну, поза НАТО. Ну, може, не з не з США. Может это ну, великобрит... с да. Великобританией. С кем-то да. да. С кем-то да мы можем так быть у нас. Давайте в пятом году Украина будет в альянсе с кем-то. В 2025 году Украина будет в военном альянсе с кем-то. Альянс. Ох, да, это какое-то будет судьбоносное событие. С кем-то да. Топ. Да, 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 это это, знаете, это когда, ну, истерика. Вот это все вызывает истерику, опять же, у Кремля, когда делается все, чтобы, ну, здесь сейчас будет идти мощные, ну, у них это давно карты показывают, действия на то, чтобы подставить украинские вооруженные силы. Это их мечта просто, по вкусному подставить. А что за причина будет створения этого союза? Вот не створили, не створили, тут раз и створили. Вот что с причиной? Что это? за причина такого союза Между какой-то страной и Украиной. Защита. Защита кого? Ох, это чтобы. Но защита еще как бы наших интересов, да? Но да, прежде видно. всего, в том числе и их интерес. Поняли, защита. Mm -hmm. То есть, как бы опыт наших военных, ну, mm -hmm. поняли, мощный опыт, это дает возможность защитить кого-то там от каких-то неожиданного там нападения, там, mm -hmm. в таком плане. А, ну, ты же союз, мы разумеем, что мы им тоже требуем. А для Украины, что даст, ты союз? Что даст для то ли в плане оружия то ли в плане защиты то что нам не давали вот вообще не давали угу. по определенным причинам А мы это получим летаки Ну давайте не будем говорить Добрый здесь это хороший. очень мощная скажу защиты и это касается да. защиты Украины Ну допустим и какого-то мощного чего-то летающего угу. в ближайший час Путин будет просить про зупинку войны а он все время просит между строк остановка им нужна. Uh -huh. Путин будет просить, фигура Путина будет просить о остановке, подвесить войну в Украине. Будет просить об остановке войны. Да, он, они этого хотят. Но еще раз я вам хочу, видите, им надо подвесить войну в Украине, чтобы потом играть в долгую, потом напра... mm. перегруппироваться силы все и пошли только другим путем, на другие страны. Путину удастся подвесить войну на его умовах? Так, Приму. как им хочется, Приму так, как ему подвесить войну в Украину? На умовах? подвесить? Нет. На их умовах? Нет. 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 тупик зайдёт это. Вот именно, именно 100% как хочет. Да, что-то взять от них могут, да, пойти на их условия это да. Ну чтобы прямо 100% на их условиях нет. Олена Елена Лопаченко, Дима, добрый вечер. Поняла, рада зустрічі. Подивіться, будь ласка, що що по Запоріжжю на, на на найближчий час. Чи правда, що там йде наступ на Запоріжжя? На Запоріжжя йде наступ. Тихий наступ, про який мовчать. Тихое наступление на Запорожье идет. Тихое наступление на Запорожье идет. Тихое наступление. Понимаете, как я вам скажу, что если мы говорим про наступление, нет, в этом движении нет. Здесь идет, здесь да, то, что мы раньше, попытка... Как это сказать? Прощупать слабые места это было раньше. Здесь, более того, здесь э, попытка, чтобы открыли дорогу. Поняли? Вот ну, почему да. поняли, открыли дорогу за счет предательства. И, и тут же, видите, башня падает, к сожалению, на Запорожье. Раскачать ситуацию внутри Запорожья, то есть создать такие условия, чтобы, да, и вот это. А... План невыполнимый. Но за счет все сейчас делается за счет предательства. Не забывайте, у меня везде фигурирует, смотрите, Дима, где мы берем, вот мы берем донецкое направление, король Пентакли, то есть это олигарх или очень влиятельный человек. И вот там, где они планируют расшатать ситуацию, везде присутствует след олигархов, понимаете, того или иного. Да, там свои. Просто я не знаю, что за Париже. Нехай... А давайте так, еще по сухому заложку, россияне найдут зрадника, который поможет им это сделать? Давайте так, у россиян получится, как это сказать? У россиян получится, вдастся? Не, ну давайте оккупация, ну они же мечтают, оккупация Запорожья получится. Оккупировать Запорожье получится. Оккупировать планы. Видите, они, вот смотрите, четко, они возлагают на какого-то короля Пентакли планы, прямо у них громадные планы. Ну, то нічого не вийде. Ні, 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 не вийде. Вони всі раніше виздуха, вони їх ще Вони... їм ними і не пахло, коли на запорізькій землі вже були цивілізації, гниди. Пані Олена, дякую вам за прекрасний ефір. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Друзі, на Збройні Сили, підтримуємо мій канал, канал пані Олени. Підтримуйте, підписуйтесь і ставте коментарі. Пані Олена, до зустрічі. Дякую вам.